Всем привет! Это видео для тех, у кого есть прекрасный автомобиль Citroёn Xanti. Произошла у меня вот такая вещь. Вот вместо этого должна, должен стоять тройник, который соединяет обратки с передних колес и задних. Со временем он развалился. Найти замену я не смог, потому что автомобиль уже старый из этой ситуации я вышел таким образом. Взял трубочку на 10 медную, здесь две трубочки на 5, засунул их в эту трубочку. А здесь одну трубку взял на 6 мм, а вторую на 5 Спаясь мне их просто паяльником не получилось, а воспользовался строительным феном. Вставил их, нагрел до 600 градусов добавлял олово и оно как одна система спаялась еще хочу сказать вот эти трубки это на передние колеса обратка здесь идет одна трубка с задних колес а вот здесь трубочка идет и она потом идет вверх в бачок где находится гидравлическая жидкость вот. Посмотрите, какая конструкция. Прошло уже год. Подтеканий нету никаких. Как я соединил обратку к этим трубкам, как вы видите, я использовал трубочки с дизельного автомобиля с обратки. Обычные обратки трубки. Соединил. И вот. Всем удачи. Ставьте лайки, подписывайтесь. Всем пока.